Так, всем привет. Вот, надеюсь, так видать. А вот тот же. Тебя не очень видать, да? Да, сними Макс меня. Попробуй. Вот он. Да. Темный силуэт. Так, кстати, это снова мы. Максим Алехин, Сергей Яушкин. Подождите, ребят, дайте я кое-что Сегодня скажу. точнее, кто в прошлом видео, я хочу... в тот же день в прошлом видео. Вот, ребята, дайте мне ответ, почему большой костер красным горит, а маленькие веточки синими. Дайте, пожалуйста, ВК мне ответ. У меня друзья есть, они увидят, может дадут. Окей. Дайте. Ладно, все, поехали. Короче, сегодня мы снимем типа видео шутку. Про барана. Короче, слушайте. В Мордовии была такая традиция прыгать через костры. Я вот думаю, если бы здесь были мордовки, которые прыгали через костер. Ну да, на Руси. Спасибо, мам. Представьте, как бы они прыгали через такой костерчик. Это ты в ноги супер. На, нафиг! На! Давай, отойдем подальше. НЛО, берегись! Пипи поджарит. Бекончик будет падать с неба. Ага, и самолеты в жопе. Сейчас вот вы видите вот это вот, то, что на экране. Такое белое, да? Ребята, вы не понимаете, как это жар. Фу, тут так жарко. О, жесть вообще. Мальчик, разплачь телефон. Меня он выложил, надо еще видеть. Вот оно, вот. Да. Вот. Смотрите, НЛО летает, убери руку. О, вот теперь нас видно. Да, вот, видать? Ну, силуэты. О, видать, вот его лицо. Ну, ребята, давайте шутки еще просчитаем. Я завтра, ребята, слушайте, выложу в ВК теперь целое видео. переделанный вопрос про А и Б. А, Б. Стоп. Сидели на трубе. А. Тихо. А, Б. Сидели на трубе. А упала. Б пропала. Кто остался на трубе? Отгадайте, вы напишите. Я знаю, вы никто не знает. Даже... Блин. Надо. Что, восстановить возможно? Даже он не знает. Даже он. Чё? Да. Я знаю. Даже он не знает ответ. Нет. А. Нет, я знаю. Б. Сидели на трубе, а упал и Б пропал. Ребята. Кто остался на трубе? Ребята. Угадайте, угадайте. Ну вы напишите нам в ВК. Ребята, я знаю, но мы ответ вам не скажем. Слушайте. Но вы сами должны отгадать в ВК. Я вам даю подсказку. Ребят, это не надо, Макс, нет, они пускай это сами. один из знаков препинания. Ребят, вы напишите... Учите русский язык, чтобы дать правильный ответ. Ребята, вы напишите нам в ВК ответ. Если будет 10 ответов правильных, я вам новое видео сниму. И, не знаю, что-нибудь еще выложу. Может, по футбольному мяч. Ладно, всем пока. Goodbye.